чрево духа селение благовонное, силу о непреподобне, пресно источая срезы на земли, горел если желанием, да все люди спасутся и узрят славу Божию, но яко болезни стяжав утробу Христову, избави нас от печали греховные, да наполнится духа уста наша воспеть тебе. Радуйся, великий силу, а не сладчайший богослови. Ангельский царь от юности призвал тебя благодатью своей предоставить тебя, силуане богомудре, сообразно быть образу сына своего, да свидетельствуешь мирови о любви Божией и воздвигнешь от пропасти отчаянные люди, благодарно зовущие тим. Радуйся, сияние любви отчия, радуйся, проповедничи Христова все прощения, радуйся, теплотой исполн Духа Святого, радуйся, красоту образа первозданного, радуйся, им же источаются слезы, радуйся, им же очищаются смыслы, радуйся, отрасли распятые земли русские, радуйся, древо жизни, носи плоды сладкие, радуйся, раю посреди мы Христа кроткого, радуйся, лоза Христова благоплодная роста, радуйся, огнем благодати просвещаешь и умы, радуйся, пламенем любви исцеляющей души, радуйся, великий Силуане, сладчайший богослови. Видящий тебя пречистая дева, бездни грехов не погибающая, милосердова тебе, и тихими словесы возват покаяние, ты же, Отче святый, познавые духом, николи же забыл еси сие дивное посещение и кроткий глаз Божия Матери, но присно влеклась еси к ней любови поющие Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Разум небесный стяжав покаянием, и в напутие приим молитву великого пастыря Иоанна, яко овча жаждущая вселился иси во двор Пантелеима Новы, и держи среди адского жжения распинался иси мирове глаголя, сдел пруза грехи моя, мы же девяшися крепости твоего покаяния, вопием тесицы. Радуйся, Христа, паче души своей возлюби, радуйся, во святцу Божию последовавы, радуйся, златогнем искушение очищенное, радуйся, кадило покаянным пламенем возносимое, радуйся, воине Христов, муже умны, радуйся, послушание непорочное исполненный, радуйся, гору мраком Бога оставление преосиненная, радуйся, Гефсиманскую ночью помысливы Бога неумолимо, радуйся тебе, Бо, откройся тайна Христова источания, радуйся ты, Бо, отчаялся и всегда утешишь и многие, радуйся от юности на высоту совершенства вошеды, радуйся, Господа распятый и воскресший образ предивный, радуйся, великий Силуане, сладчайший богослови. Сила молитвы Иисусовой приимы в сердце
Царице Твоей Пречистой Богородице Туне, множеству вражеских нападений подвергся и блаженне, бдением же пощением и непрестанными течениями следств их, умилостивляя Господа и пая Ему. Аллилуйя! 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 Имущите Учителя и Наставника сего, а не Богоносе, укрепляемся на подвиг крестный, Ты бы научился еси от Господа путем жизни вечные, и восприял еси небесных тайн откровения Духом Святым, им же вдохновляемся воспети Тебе. Радуйся, Христообразный уме, радуйся, сердце заповеди Христовой расширенное, радуйся, Духом Святым и тело Твое святися, радуйся, яко мощами Твоими вернее благоухаются, радуйся, Святые Троицы Таи, возлюбленные, радуйся, пресный друже Христа, радуйся, Духа Святого огненная уста, радуйся, неизреченное богословствующее ове, радуйся, на песе Христа почерпи струи Божия любви, радуйся, реко Боговедение ворошающая концы, радуйся, кладезь жаждущие напояющие, радуйся, великий Силуане, сладчайший богослови. Бури житейские и помыслов душетленных не боимся, Силуане, Отче наш, яко слыша Твоя, светильник ногам нашим и свет стезям нашим, Тобой бы научихаемся мнете себе, нижайшее всех и вожделете присно смирение Христово, победную песню на враги и поющие. Аллилуйя! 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 Да услышит земля и возвеселится о милости Господней, яко живы Христос непостижимо явися ти, преподобни Силуане, исподоби тебя насладитеся Духом Святым, им же познал еси Господа и возлюбил Его до конца, мы же, дивящися сему неизреченному Богоявлению, ублажаем тебя сицы. Радуйся краткого и смиренного лица зревы, радуйся желанием уподобитесь ему вожелевы, радуйся, яко слады Духа всего тебе исполни, радуйся, яко мученически жаждал еси страданий Христа ради, радуйся, тихий и кроткий взор Христов никогда же забывай, радуйся, посвяти Духа Христа со слезами искалы, радуйся, от ада возведенный к видению лица Божия, радуйся, слышав и там глаголы неизреченные, радуйся, причащийся славы Сына воскресения, радуйся, тайна вечи человека, любия Божия, радуйся, Духом озаренный богословите Творца, радуйся, того проповедовай, милостивая и всепрощающая, радуйся, великий Силуане, сладчайший богослови. Не созданным светом и сиянный, Тебе, Отче, мудрство сие же, и во Христе Иисусе, и же показать новейше богослово и молитвенника дивно, мир слезами орошающе, да все люди познают Бога, яко же Ты познал еси Его Духом Святым, и обратятся к Нему в радости зовущие. Аллилуйя!
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Видевши я, умолился, совершенной благодатью же приел еси, явшуюся ти Христу, плачем объят был еси преподобнее, и множество придя огненных искушений, болезненнее учился еси, еже как остяжевается благодати, как охранится она, тем же яко благодати, тайнику и подвижнику премудрому воспеваем тисицы. Радуйся, скачает о Господи душа твоя, радуйся, елене жаждущих струям жизни вечная, радуйся, красотою плененной лица Божия, радуйся, звезда от ночи с плачем утреннеющая, радуйся, страдача от умных враг ножиц ее мучимы, радуйся, воздыхание взывавы к могущему спасти, радуйся, призвавы милы Серафимовым воплем, радуйся, в наследии стяжавы благодать страданием, радуйся, кровни приемы разум духовный, радуйся, видение сия по сокровища нам оставивы, радуйся, им же вдохновляйся, поглубление рыданий восприяти. Радуйся, скучает о Господи душа твоя, радуйся, великий Силуане, сладчайший богословие. Проповедник беспрекладный, я же к врагам любви явился, и всемиру Силуане преподобне, яко Дух Святый уподобите распятому Христу, и научите миловать и враги, яко присные дети, и слезно молитесь о них, и нас подобие очи, возлюбленнее сего истинного знания, еже из жизни вечной да с тобою воспоем Богу, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Высия тебе свет разума Силуане Богомудрие, егда полете в пяти на десяти бурение, унывшу в тебе духу твоему, глаз Господень показать и путь ко смирению рек, держи ум твой в аде и не отчаивайся, еже правило приемши, яко оружие непобедимое на враги, благодарно вопием ти. Радуйся, Богонаученный подвижниче, радуйся, светило сущего тьмя сияющее, радуйся, единомысленниче древних отец пустынных, радуйся, обогащенный разумом святых, радуйся, подвигу Серафимова духом приобщенных, радуйся огненным деланием мужа совершенно пришеды, радуйся им же от пресвятайной любви, еже и смирение, радуйся им же отчаянный век наш прият исцеление, радуйся смирение Христово, яко бисер взысковы, радуйся гордыне Бога начертанным законом попаливы, радуйся подобно Христу послушанием истощивайся дода, радуйся путь заповеди Его тики веселыми ногами, радуйся великий Силуане, сладчайший богослове. Хотя и всем человеком спастися, человека любит Господь оставите, вкусите адских мучений, якода будешь и пламенный, молитвенник отомящихся в аде, и се несмертней, имя же в ночи ходатайствовал иси, отраду и покой слезами, великими да не лишаться, славы и любви таковаго Бога, но да все его споют во свете невечернем, аллилуйя.
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Новый Адам, явлеся селенье и блаженье, Духом Святым познал еси в себе тайну падения первозданного, и кайся пред небом и землею взывал еси, милостиве помилуй мя падшего, тем же силы небесные страхом содержи мя бяху, и радующийся покаяние твоем взыва пути. Радуйся, Адамовым плачем лишения, славы Божией оплаковы. Радуйся, землю струями слезными оросивы. Радуйся, яко пустыня мира таинственно внемряше ти. Радуйся, яко же райское и царское паки приял еси. Радуйся, все роды человеческие объемы покаянием. Радуйся, познание милости Божия ходатайствова. Радуйся, болезни восставили первозданную красоту. Радуйся, царю Ирию, почину Мелхиседекову. Радуйся, жертва на вселестем жертвеннице принесенная. Радуйся, яко ныне приди время плача Адамова. Радуйся, с пребывающей вечно Христом, не в жире даша душа. Радуйся и дашь нам благодать Адамова покаяния. Радуйся, великий Силоне, сладчайший богослови. Странно на тебе, свершившийся преподобне, яко не причастен сы мирские мудрости, познал еси незреченное Божие, и богословил еси тайны будущего века, органе святозарный Духа Святаго, и же усты твоими возвести нам, яко велико есть точи и ежестяжати, смиренного Духа любви Христовы, я же всех милует поющий Господи, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Весь сообразен быв евангельскому слову, обрел еси сердце, милующее всю тварь, и, подобно Отцу Небесному, облобызавшему блудного Сына, мил тебе бысть, всякий брат твой, иаки пламенем то мяся, да все люди познают сицевага Господа, взывал еси. Дай мне, Господи, слезы, да плачет душа моя, от любви к брату день и ночь. Тем же мы все, яко благовестника небесного, величаем тя сицем. Радуйся, Гефсиманского плача причастниче, радуйся, селение Бога и человека вмещающее, радуйся, печали, радуйся, бесстранно сочетавы. Радуйся, плоди мира, за всего дрожайший. Радуйся, пречистый елей, сокрушенный, исцеляя. Радуйся, тихий свете, отчаянное восставляя. Радуйся, пресно нищих и униженных, болезновал еси. Радуйся, теплотой духа скорбящие души согревал еси. Радуйся, яко серафим звери дивия милующий. Радуйся, избавься от ныне несмиренно царствуешь. Радуйся, источище слез совесть омывающий. Радуйся, орли под крылья неба и землю собирающий. Радуйся, великий Силуане, сладчайший богослови. Всем небесным силам тайно внимая, воспевающим страдания Господне, предзрелый си Христа пред собой выну, блаженне простирающие руки свои на кресте, да будем смиренны и сладчайшую песни, юже научить, а Дух Святый херувимски пел еси ему, в души твоей, аллилуйя.
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Витие премудрое века сего побеждая, духодвижно писал еси от лица Божие милосердие, силуане блаженни, да все языцы иже под небесем, придут в познание истины единого Бога, и мы прияхам книгу Твою, яко огни утешите левы, имя ожесточенное смягчаются, и подаются слезы умиления благодарно поющим Тим. Радуйся, Евангелие, одушевлены им же концы просвещаются. Радуйся, книга трости духа написанная. Радуйся им же благовестие, изыди паки во всю землю. Радуйся им же новая доброта, любви, дадися миру. Радуйся, глубина Петры простыми словесы явленная. Радуйся, высота совершенства всем предложенная. Радуйся, сокровище неистощимое богословие. Радуйся, пророческое уста им же Дух Святый глагола. Радуйся, учишь босовластие апостолов наследниче. Радуйся, воды целительные, неисчерпаемые источниче. Радуйся, жало к любви горнее зряющее. Радуйся, жезли из камени струи источающий. Радуйся, великий силуане, сладчайший богословие. Спасение рода человече жаждущий, уподобился еси Христу, молящемуся в Гефсимании, да искупит все от клятвы законные, яко Дух Святый исполните любви Христовы. Я же умираю, да прочие живы будут, и так озрящие, в коем жду братья Твоим образ славы Божия, пролиял еси кровь Твою в моление за весь род, Адаму взывающий Богу. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Стену необоримую рода христианского, Пресвятую Деву познал еси Силуане предивнее, яко вселившуюся в тебя Духу Святому сродник был еси, пречистый всех небожителей, и же мысли, и чувства, и тайны, и разумевы, возвестил еси нам умильно поющим Тим. Радуйся, избранничий, возлюблен Богом Матери, радуйся, рая благодатная, благовонный цвете, радуйся, яко Сергий, Серафим, тайниче пречистые, радуйся, взиравы на высоту любви пламенные, радуйся, приникнувы в глубину скорби владычицы, радуйся, яко Богородичным плачем Духе Святим плакал еси. Радуйся ты, Бог Христа, стоял еси в неизречении с Богородицею. Радуйся ты, Бог, умно созерцал еси покров рея над землею. Радуйся печали я, люди в сердце твоем носивы. Радуйся грешных милования, пречистое в утешение нам уяснивы. Радуйся ныне зреши, Богородица, во славу.
яко же научи тебя, Господи, держай ум твой в аде слезной и скалы си Бога глаголя, скоро разумру и вселюсь в темницу адовую, держи ту жити, и плакати имам, о Господи, и так, когда ада смиряюсь, и чистым умом предстоял еси Богу, и духу свидетельствующую в души твоей спасение, взывал еси ему, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Свет Христово, смирение восия мира и тобою, силу Ани Боговичия, яко Духом Святым познал еси, сию неописанную тайну и научивший от Господа кротости и смирению, обрел еси покой души твоей, сподоби и нас, смиренного духа, да обрящим мир прежде конца сицы тебя ублажающие. Радуйся, смирение Христово сладкопевче, радуйся, смирение горишь, яко солнце не опали. Радуйся теплотою своей, согреваешь и всех. Радуйся твоя, боя земля кротких. Радуйся цветущий саде, где же обитает Бог. Радуйся тебе, любят апостоли, пророцы и преподобни. Радуйся тебе, любят ангели, серафимы и херувимы. Радуйся тебе, любят небо и земля. Радуйся тебе, любит Дева Пречистая. Радуйся, смиренный Господь от тебе радуется. Радуйся, Дода, смеивайся и мир победивый. Радуйся, небом и земли ныне прославленный. Радуйся, великий село. Благодатью Духа озаряем силу Ани тайновичья, начертал еси нам закон божественной любви, глаголе, аще кто множие любит той, и множие страждет, яко любые неизменно причастны печали бывает, тем же видящие тебя подобно Христу, и Богородице, вы на болезнующего народе умильного пием Богу, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Поющая песнь души твоей, исполни мира Божия, тихо пришел еси от смерти в жизнь дивне, во благоухании подвига твоего, и ныне, и где же есть Господь, и ты предстоишь, изря славу кроткого и милостивого лица его, и по обещанию твоему молишься о всем роде человечестве, и о нас, сыну лепно тебя воспевающих. Радуйся Духом Святым, сродниче Господа, радуйся Бога дерзновение, призывая дрожайшего Отца, радуйся, яко дети Отца Небесного, видевы братию Твою, радуйся, Христос Бог сотвори нас единую семью, радуйся слезами божественными сеевой скорби постные. Радуйся, радости, пожалуй, классный прыг на животе. Радуйся, пища небесная, алчащая, питающая. Радуйся, чистое сердце, узревшее Бога. Радуйся, ныне уподобился идти ему до конца. Радуйся, святый по крови вселенная. Радуйся и будь утешитель сирым твоим. Радуйся и не забуди на скорбящих в мире сем. Радуйся, великий Силуане, сладчайший Богослове. О, приди
Царевны, Отче Силуани, Духа Носителю Всемирный, прими смиренную песнь, благодарение, яко Тобою зрехом свет Богоразумия, и предстоя ныне Пресвятей Троице, поминай, иже возлюбил еси мудре, и настави нас к тихому пристанищу любви, Отче, я досподобимся петь с Тобою, Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя. Всемирный, прими смиренную песнь, благодарение, яко Тобою узрехом свет Богоразумия, и предстоя ныне Пресвятей Троице, поминай, иже возлюбил еси мудре, и настави нас к тихому пристанищу любви, Отче, да сподобимся петь с Тобою, Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Силуани, Духа Носителю Всемирный, прими смиренную песнь, благодарение, яко Тобою зрехом свет Богоразумия, и предстоя ныне Пресвятей Троице, поминай, иже возлюбил еси мудре, и настави нас к тихому пристанищу любви, Отче, да сподобимся петь с Тобою, Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Ангельский царь от юности призвал бы тебя благодатью своей, предоставить я Силуане Богомудре, сообразно быть образу Сына Своего, да свидетельствуешь мирве любви Божией, и воздвигнеши от пропасти отчаяния люди благодарно зовущие Ти. Радуйся, сияние любви Отчия, радуйся, проповедничи Христово все прощение. Святого, радуйся, красоту образа первозданного, радуйся, им же источаются слезы, радуйся, им же очищаются смыслы, радуйся, ветры распятия земли русские, радуйся, древо жизни, нося плоды сладкие, радуйся, раю посреди мы Христа кроткого, радуйся, лозы Христова благоплодная розго, радуйся, огнем благодати просвещаешь умы, радуйся, пламенем любви исцеляешь души, радуйся, великий силу. Слава Богу!
помолимся. Преподобный Отче наш, слуга немой Бога о нас. О преподобный Богоносный Отче наш, слуга невозлюбивый непостижимо, явшегося Тебе Христа паче всякого иного блага и всякие иные красоты, и взыскавый сего с великим плачем в житии Твоем, ныне же веселяся, с небесными силами ненасытимо, насыщаяся неизреченные Его доброты, молим Тебя приблажение, призрись небесе наны, недостойное с любовью творящее, памятуя святую, и приди, и стань среди нас, и буди сам Ты начальник всего торжества нашего, Отче, приди в несело, а не еще в житии, всем насладивайся Духом Святым, и же неисповедимым пришествием Своим дадите узреть и познать их Христа Бога, и уподобитесь Ему любви к человеку, молим Тебя, помяни нас, чад Твоих, в тесноте и скорби сущих, болезную на земле и в молитвах о мире, ныне же безболезненно предстоя престолу Господа славы, и спроси мира и мир, церкви православнее утверждение, священникам заступление, малодушным терпение, омраченным просвещение, отчаянным непостыдную надежду, скорбящим утешение, умирающим благое напутствие и усопшим, отрадуя покаяние в Бозе, ей, Отче наш, Силуане, услыши нас, бедствующих в мире сем, страстей бурей потопляемых, и умери жизнь нашу, от ими от нас всякую вражду и неприязнь, защити нас предстательством Твоим от всякого навета вражия, научи нас любви, милосердию и единомыслию, да все согласно славим Творца, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь.